Павло Ревзин, с БК Говерло. Сегодня, я думаю, вообще получилась хорошая игра, как для болельщиков. Я думаю, как отдельный праздник мне было очень приятно присутствовать при этой игре. Очень обидно, что мы проиграли. Но я думаю, игра была двух равных команд. Как по мне, мы дали хороший бой сегодня. Довольно неплохая защита, за исключением, может быть, нескольких моментов. Немного, конечно, в нападении не получилось 63 очка. Это не то, на что мы рассчитываем. Немного сказалось отсутствие плеймейкера Юджина Лоуренса. У него травма в какой степени пока еще неизвестна. Но... Ну а так в целом игра была. Я думаю, понравилась как игрокам, так, так и зрителям в основном.

довольно-таки много смотрится видео. Это ж не так, что на бум, давайте спросим, как там Ревзин или кто-то другой думает, или кто-то другой. То есть идет основательная подготовка, в которой может быть какой-то там один из вопросов, но это, это в основном может быть по привычкам одного из игроков. Ну, какое-то, какое, -то, какое -то, я думаю, присутствует дерби. То есть, и за время игры во Львове команда ставилась особенно, я думаю, к игре с Гаверлой. И во время прибытия в Гаверле точно так же, я думаю, все-таки присутствует вариант Дерби. Спасибо.